Вот такие будем кормушки делать. Сейчас на металл вынес ее размеры, чуть расширил. Сейчас будем собирать, примерять все это дело. Уже в готовом виде вам покажу, что оно у нас. Типа бабочки. Получается, что будем. Сейчас вырежу закройки и начну собирать. Ну что, примерно вот что получается этой кормушкой. Вот крепится, вставляется. Сейчас соберу, увидите. Ну что, настал момент истины. Собрал эту чудо-кормушку. Вот она, видите, чуть-чуть с уклоном идет. Как бы, чтобы перевес и шел корма сюда. Сейчас будем пробовать засыпать. Смотреть. Вот язычок, если что, вот этот можно будет внизу регулировать. Отрезать сколько надо, чтобы корм достаточно засыпался. Ну что, засыпал корм. Ну что получается, короче. Язычок просится еще вот чуть-чуть урезать или загнуть. Он с тонкого металла можно, в принципе, загнуть. Вот эта кормушка на сетку вешается, как в том этом. Вот тут делаются зажимы. Прорезается дырка в этой сетке. 2 на 2 или там какая у вас сетка будет. Вот. Заходит туда, а за этими зажимами крепится к сетке. Это на одного ремонтного самочку самца можно свободно делать. Не обязательно бункерный. Тут свежий корм сыпешь и видишь, сколько он съедает. Короче, вот такое. Дерзайте. Все это в наших руках. Он, видите, углы все позакруглял, чтобы нигде ничего не резали. Вот они. Даже не сверлил. Тупо рассекателями вот по металлу. По профилям. Пух вперед. Вот вам наши руки не от скуки. Так. Что хотел, вам показал. Пустим ее еще в испытания, посмотрим, как она себя зарекомендует. Декоративным кроликом тоже это хорошее будет. Кормушечку поставил и пусть точат. Ну все, на этом заканчиваю свое видео. В планах такая же кормушка, только она должна быть длиннее чуть-чуть, вот поняли? И делиться внутри еще одной вот такой перегородкой. Чтобы, например, здесь я комбикорм сыплю, а здесь геркулес или там горох запаренный. Будет вот такая перемычка внутри. В 2 секции в разный корм сыпать. Что кролик хочет, то и будет выбирать. Ну, где-то так. Так что на этом заканчиваю свое видео.